Из этого видео вы узнаете о сути бизнеса с компанией Арифлейм, почему именно мы выбираем эту компанию и как начисляется доход. Итак, давайте сначала посмотрим преимущества построения бизнеса с компанией Арифлейм. Ну, во-первых, да, в отличие от традиционного бизнеса, здесь не требуется вложений и поэтому нет финансовых рисков. А второй момент это то, что организационные моменты, доставку, хранение, сертификацию, бухгалтерию да, компания берет на себя. То есть наша задача только создать товарооборот. То есть мы находим бизнес-партнеров и потребителей в наш интернет-магазин. Как доставлять продукцию, это уже где ее хранить, это уже не наши заботы. А третий момент ⁇ это то, что компания Free Flame ⁇ это раскрученный бренд. Да? То есть компания уже давно на рынке, около 50 лет. Все прекрасно знают, что ассортимент компании, да? что компания продает и производит средства личной гигиены, парфюмерию, косметику. Это компания с колоссальным опытом, которая пережила не один кризис, и не только в России, но и в других странах. То есть компания знает, что делать в любой ситуации. Стабильная и надежная компания, которая ни разу за всю свою историю никогда не задерживала выплаты, да, как это обычно бывает на традиционной работе, так скажем. Значит, варианты доходов компании Арифейм. То есть первый доход, с которым мы сталкиваемся, это экономия на средствах ежедневного потребления от 20 до 70 процентов с учетом различных скидок и акций компании. Да? То есть мы покупаем продукцию для себя со скидкой. На этом экономим деньги. А второй вариант дохода ⁇ это доход с личных продаж. Собственно, по ошибке, по незнанию многие считают, что это основной а, доход в компании Reflame. Но на продажах не заработаешь много, да, то есть это порядка, ну, 2, максимум, там, тысяч 10, 10, да, если плотно этим заниматься. Но это просто возможность иметь живые деньги здесь и сейчас. Да? То есть не ждать, когда там будет товарооборот, с которого мы будем получать а, свой доход, потому что на это все-таки время нужно, чтобы его развить. Да? Это замечательная возможность пойти показать каталог знакомым, родственникам. А, они сделают вам заказ, и у вас уже будет а, небольшой доход на те нужды, которые которые у вас есть, да, моментальные деньги. Следующий вариант дохода – это объемная скидка с товарооборота всей группы от 3 до 22%. Это как раз тот вариант дохода, который нас интересует. Так же, как и бонус авторский гонорар до 5% за обученных директоров. То есть об этих двух вариантах доходы я расскажу более подробно, немного позже. Следующий вариант дохода это премии. При закрытии очередного звания компания нам выплачивает постоянно премию от 1000 долларов до 1 миллиона долларов. Также есть различные ситуационные бонусы. Это программа Турборост, о ней я тоже сегодня расскажу. Программа Мой автомобиль и Мой дом. То есть по этим программам, помимо основного дохода, да, помимо премий, компания выплачивает при выполнении определенных условий, еще выплачивают дополнительные бонусы. Также компания постоянно для своих, Партнеров устраивает конференции международные, банкет директоров ежегодно проходит в Москве. То есть это отдых за счет компании в самых шикарных уголках мира в пятизвездочном отеле. Отличная возможность по путешествовать по миру, кому интересно, да, кого привлекают путешествия собственно, проходят все эти мероприятия с большим размахом. Если вы еще не видели, можете на ютубе набрать банки от директоров или, например, международная конференция Арифлейм и вы увидите, какой размах у этих мероприятий. И вот по этому размаху как раз начинаешь понимать, что попал именно в ту компанию и что в этой компании есть деньги. Давайте посмотрим все-таки, откуда здесь берутся деньги. Да? Это объемная скидка с товарооборота всей группы. Значит, у вас в компанию пригласил человек, зарегистрировал. Да, этот человек считается вашим информационным спонсором. Он в первую очередь заинтересован в том, чтобы вы как можно быстрее научились работать и начали зарабатывать. Потому что девиз компании «Только помогая заработать другим, сможешь заработать сам». Поэтому ваш информационный спонсор будет вас обучать всему, что он знает сам. И также будет помогать вам развивать ваш интернет-магазин, вашу команду. Смотрите, вы приходите в компанию, регистрируетесь, да, вам присваивается номер консультанта автоматически, у вас появляется личный кабинет и свой интернет-магазин вы начинаете обучаться и приглашать также людей кто-то будет приходить на бизнес кто-то будет приходить покупать для себя продукцию Все этих всех этих людей вы будете регистрировать на официальном сайте компании им также будет присваиваться номер консультанта и то есть автоматически это будет учитываться что все люди именно в вашей группе то есть никто никуда не потеряется и все это отслеживается автоматически программой. Итак, смотрите, вы зарегистрировали, например, Марину, да, а ваш информационный спонсор помогает вам, как я уже говорила, то есть он регистрирует вашу команду тоже людей, которых будет находить. И таким образом на первом этапе вы регистрируете всех людей одного под другого. То есть получается вот такая вот веточка, которую вы ведете совместно с вашим информационным спонсором. Когда вы научитесь рекрутировать, да, когда у вас пойдет хороший поток регистраций, как правило, это происходит на уровне 3-6%, по согласованию с вашим информационным спонсором, вы начинаете строить вторую ветку уже самостоятельно. То есть, например, регистрируйте Оксану в первую линию. Марина и Оксана это считается вашей первой линией. То есть, это те люди, которые зарегистрированы именно под вас. И смотрите, и потом начинаете уже регистрировать людей в ветку Оксаны. Да? То есть получается, по факту, одну ветку Марины вы ведете вместе со спонсором. Затем вы начинаете просто строить параллельно вторую ветку. То есть по очереди регистрировать то в одну, то в другую ветку. И смотрите, откуда берутся деньги. Да? Мы приглашаем людей, кто-то приходит на бизнес, кто-то приходит просто для себя покупать продукцию. Да? Так или иначе ежемесячно будет создаваться товарооборот. То есть кто-то купил для себя там на 30 баллов, кто-то на 50, кто-то показал каталог знакомым, сделал заказ на 150 баллов, да, кто-то в этом каталоге, например, ничего не заказал, да. Понятно, что не все 100% пришедших людей будут делать заказы, но так или иначе процентов 80 заказов будут делать. То есть кто-то в этом каталоге заказал, кто-то в следующем заказал каталоге. И вот предположим, да, что а, суммарно все вот эти заказы, которые будут делать люди, зарегистрированные в вашу команду, они будут считаться товарооборотом вашей группы. То есть предположим, что... А, товарооборот группы Марины за каталог, да, три недели, составил 1500 баллов. То есть все понемножку себе набрали там чего-то, что им нужно было, и в сумме получилось 1500 баллов. То есть получается Марина вышла на 9%. Ветка Оксаны суммарно набрала 2000 баллов. Это 12%. Смотрите, вы сделали 150 баллов, да, заказать продукцию на 150 баллов. И суммарно ваш групповой товарооборот то есть, составил 3650 баллов. Какой доход вы с этого получите? Мы получаем процент разницы между своим уровнем и консультантом первой линии. Да? То есть вы на 15%, Марина на 9%, то есть с ветки Марины вы получите 6%. 6% от товарооборота ее группы. А с товарооборота группы Оксаны вы получите 3%. И со своего личного товарооборота вы получаете 15%, так как вы на 15%. То есть вся вот эта скидка первое время у вас будет накапливаться на номере, да, на вашем. После оформления ИП у вас автоматически вся накопленная сумма переведется на ваш счет в банке уже, но до тех пор, пока ИП не открыто, все копится на номере и используется в качестве 50% от 50% оплаты заказа, от суммы заказа. Да? То есть, например, заказ на 150 баллов – это около пяти с половиной – тысяч рублей то есть вы будете за такой заказ платить 3000 рублей ориентировочно, да, когда у вас будет уже скидка на номере с товарооборота группы. Итак, значит, например, вы вышли на 15%, да, но, соответственно, вы на этом не останавливаетесь, работаете дальше, работает Оксана, да, и со временем товарооборот в их ветках становится по 4000 баллов, да, ну, для простоты понимания. То есть ваш групповой товарооборот составляет 8150 баллов. Это соответствует званию старший менеджер. Старший менеджер – это человек, групповой товарооборот, которого свыше 7500 баллов. 8 месяцев, 8 каталогов подряд вы удерживаете это звание, да, то есть групповой товарооборот у вас остается на уровне 7500 баллов или увеличивается в течение 8 каталогов, и уже вам присваивается звание директора. То есть что такое звание директор? Это единоразовая премия 1000 долларов и доход каждые 3 недели 1000 долларов. То есть, ну, это такая первая серьезная ступенька на самом деле, с которой все начинается. Итак, давайте сейчас я вам немного расскажу, для чего нужны 150 баллов и почему именно мы строим две ветки. 150 баллов, смотрите, мы получаем доход от товарооборота. Да, за того созданный товарооборот, а не за перепись населения. То есть, предположим, такая ситуация. Вот вы зарегистрировали Марину, да, а Марина не стала работать на самом деле. Она не размещает заказы, но вы строите ветку Марине. И под ней появляются люди, которые начинают делать заказы. Да, то есть они входят там, создается товарооборот по сути дела, то есть Марина тоже там выходит на 3, 6, 9 процентов и так далее. Но, по сути дела, Марина, эта Марина, она не участвует в процессе создания товарооборота. Да? То есть, и вот таких вот пустышек, если бы не было обязательных 150 баллов, да, то таких пустышек, которые не с, ничего бы для себя не покупали, было бы на самом деле много. Потому что действительно очень многие приходят, просто регистрируются и ничего не делают. То есть, по сути дела, если человек ничего не делает, не создает лишний товарооборот, за что ему платить? То есть, чтобы вот именно не было переписи населения, да, чтобы люди за просто так здесь не получали деньги, а именно создавали товарооборот таким одним из вариантов, да, то есть для этого созданы условия 150 баллов. А по поводу двух веток, да, к примеру, Та же самая Марина у нас ничего не делает, она не приглашает, ничего не покупает себе, но под ней появилась Оля. Значит, одну ветку, соответственно, ей ведете вы, как спонсор, да, она тоже туда людей регистрирует, и она начала строить вторую ветку себе, да, начала активно рекрутировать, и группа Оли вышла на 9%, то есть 1500 баллов да, автоматически получается, что и Марина выходит у нас на 9%, так как Оля и все остальные люди зарегистрированы в ее команде. Но, то есть вот здесь становится понятно, для чего необходима разница в процентном уровне. То есть у Оли будет разница в процентном уровне со своей первой линии, да, потому что у нее две ветки. У Марины этой разницы нет, то есть Марина и Оля находятся на одном уровне. Марина ничего не делала, не работала, не покупала ничего для себя. За что ей платить? Да, то есть вот, чтобы вот этих вот пустышек не было, которые ничего не делают и не покупают, не приглашают людей, да, чтобы действительно отсеять людей, которые не работают, от а тех людей, которые действительно работают и выплачивать уже вознаграждение и премии в соответствии, так скажем, с заслугами человека. Вот созданы эти условия: Это 150 баллов личных и отрыв от первой линии, да. Ну, по поводу 150 баллов могу добавить, что, конечно же, пока вы только пришли, только зарегистрировались в компании, еще не совсем разобрались, да, пока нет дохода, никто вас не будет заставлять делать 150 баллов. То есть на первом этапе мы пока просто покупаем продукцию для себя, мы просто меняем свою привычку ходить в магазин да, на покупки в Арифлейм. То есть покупаем по мере необходимости. Когда у вас уже а, будет а, команда развиваться, да, когда появится первый доход, да, ну, на, на, примерно когда у вас 9 процентов будет то есть там будут еще дополнительные премии когда появится смысл то есть когда будет объемная скидка уже а, тогда уже нужно будет а, делать эти 150 баллов личного товарооборота, чтобы получить эту скидку. Но первое время мы никого не обязываем их делать. Да? То есть, ну и по сути дальше мы тоже никого не обязываем, но вы должны знать, что в дальнейшем, если вы не научитесь делать 150 баллов личных, то вы не получите объемную скидку с товарооборота. Итак, теперь немного о цифрах. Покажу вам наглядно. В табличке вы можете посмотреть, да, какой уровень дохода, на каком процентном уровне. Да, вот на 3% это небольшой доход от 120 рублей. А на 9% это уже доход 1620 примерно, да, в зависимости от того, как развивается ваша группа, плюс дополнительная премия. Это уже звание менеджер и далее вы видите что доходы да и премию 3000 6000 и так далее на 22 процентах это старший менеджер как раз то о чем я говорила здесь уже премия 12 тысяч рублей то есть в принципе доход развивается очень быстро увеличивается да на уровень старшего менеджера можно выйти за четыре с половиной месяца активной работы а вот как раз по поводу премии, да, программы турбороста, которую я говорила в самом начале, в чем заключается смысл этой программы. То есть, когда вы уходите на 9%, удерживаете этот уровень а, два каталога подряд, вам компания выплачивает премию в 1500 рублей. На 12% за два каталога подряд, когда удерживаете этот уровень 3000 рублей и так далее. То есть, старший менеджер 22% это доход 12, вернее, дополнительная премия 12 тысяч рублей. То есть на пути к директору мы только премиями можем собрать 31 с половиной тысячи рублей. Давайте теперь разберем второй вариант дохода. Это бонус авторский гонорар. Это на самом деле самое интересное, то, к чему мы стремимся. То есть вот из нашего примера Марина и Оксана, да, они у нас со временем выходят на директора, то есть у них в каждой ветке товарооборот 7500 баллов, да, получает звание директор. Да, у вас получается два директора в первой линии, и вам присваивается звание золотой директор. Это единоразовая премия 2000 долларов и ежемесячный доход 2000 долларов. То есть, по сути дела. Если вам этой суммы достаточно, то вы на этом можете остановиться. То есть, смотрите, вы обучили Марину с Оксаной работать. У них есть уже свой собственный бизнес, который приносит им доход. Они уже никуда не уйдут. Вы их всему обучили, что умели. Они уже начинают работать со своими менеджерами и обучать своих директоров. То есть, по сути, ваше дальнейшее присутствие, да, ваша дальнейшая помощь этим людям уже не нужна. Они уже стали самостоятельны. И, то есть, если вы решите, что вам достаточно этой суммы денег, то вы можете просто остановиться и больше ничего не делать. Как бы ни странно это не звучало, да. То есть здесь у вас начинается пассивный доход. Когда у вас появились люди, как минимум два человека, которые зарабатывают по 1000 долларов да, ежемесячно, то у вас уже появляется пассивный доход. За проделанную единожды работу вы будете и далее получать премию, не участвуя уже в развитии этих людей. Они сами уже начинают развивать свой бизнес, потому что все умеют. Но, как говорится, аппетит приходит во время еды, да, денег никогда много не бывает. И чтобы увеличить просто свой доход, вам в дальнейшем нужно обучать людей тому, что вы умеете уже сами. То есть вы были директором, вы можете обучить другого человека стать директором, да, вы знаете, что для этого нужно. То есть смотрите, вот у вас уже два директора есть, да, вы еще четверых человек обучаете, тому, что знаете, под вами появляется еще 4 директора, то есть суммарно 6 директоров первой линии. Вам присваивается звание бриллиантовый директор. А это единоразовая премия 6000 долларов и ежемесячный доход 6000 долларов. Если посмотреть на самом деле на... Маркетинг-план компании Арифлейм, да, то здесь очень много званий. А здесь есть и директора, золотой директор, сапфировый директор, бриллиантовый президент есть. Да. И сейчас, пока вы еще в самом начале пути, да, вот если посмотреть в самом низу, маркетинг плана, то есть вот 0, 3, 6, 9 процентов это самое начало, да. То есть кажется, что директор это так далеко, это так сложно. Но на самом деле, э, директор это то, с чего все начинается. Вообще, здесь начинается все самое интересное. И само звание директор да, оно по сути дела вот находится в самом начале. То есть после него еще очень-очень-очень много званий и очень красивые премии мы видим. Поэтому то, сколько здесь мы можем заработать, это зависит только от, наших, от нас самих, от наших а, а, планов, от наших желаний и от наших амбиций. И, естественно, от тех действий, которые мы будем с вами выполнять для этого. А, спасибо за внимание и всего доброго.